пожалуйста, вот как и в какое время и вот как добился этих успехов? Добрый день. Меня зовут Салика Василя. Я бриллиант компании Конфужо. Я бриллианты скрыла за 4 месяца активной работы. Ну вот я говорю, что это активная работа. каким образом у меня это получилось? То есть на самом деле включилась я в работу не сразу. То есть я говорю, что за 4 месяца работы зарегистрировалась я в декабре время. Вот, у маленьких ребенок и возможности работать не было. А, честно говоря, вначале снималась всякая руководилась, так как не было времени, массой рассылка и так далее, это все, ребят, не работает. А, то есть работает реальная работа что это такое. А первое, что я сделала, я подняла все свои контакты, даже контакты 6-7-летней давности. А все эти контакты я выписала, и даже тем людям, которых я давно не слышала, а понятно, что они стали для меня даже не таком. я просто инженеру говорила, что «Привет, это Василия, помнишь, мы с тобой работаем вместе, а есть интересная тема, давай пообщаемся». То есть мы приглашаем очень просто, мы, как говорится. Мы не говорим, что это программа, мы не говорим, что это, не знаю, сетевой бизнес и так далее. Мы просто говорим что есть тема, давай встретимся, давай пообщаемся. У тебя это займет час времени, а если тебе не понравится, то уходишь за меня. То есть это фишка. Вот. А, то есть, я начала таким образом работать, приглашать, приглашать, приглашать. Появился один человек, второй человек. Плюс те люди, которые у меня изначально были приглашены, они не работают. Я думаю, что вы с этим тоже сталкиваетесь, что вы приглашаете людей, а они не работают. На самом деле, очень сильно включает ваших людей ваш, результат, ваш чек. То есть, если они увидят, что даже независимо от того, Зарабатываете, это их зацепит. И у меня а, два человека включились только потому, что увидели, что я работаю, и вне зависимости от того, есть они в моем бизнесе или нет, у меня все идет и все развивается, то есть идет рост. Поэтому я всегда ребятам говорю: если а, ну, очень часто это голды с этим знаком, то есть у голдов вырастает корона, что вот я голд, а, и они говорят: ну как так, я сделал, почему они не делают. То есть, а, ну, на самом деле, только начинается нужно дальше активно поглощать а дальше а, я мне что мне еще помогло а, я закрыла статус сильвер и не могла никак статус-код. То есть я за две недели закрыла статус но... То есть за первый месяц активной работы я заработала всего 350 долларов. А в этом бизнесе есть такой момент наработки, да, то есть тебе нужно вначале ускориться. А, то есть не бывает так, что вот вы сейчас примите решение делать бизнес, и у вас завтра сразу пойдет чек, люди. Первой неделя может быть, вообще видимых результатов не будет. То есть люди будут приходить, но они будут думать, а, либо будет А вот на этом моменте очень важно не остановиться, а двигаться дальше. То есть это наработка, это наработка. То есть первый, вот и поэтому за первый месяц я заработал всего 350 долларов, но меня это нисколько не остановило, потому что я понимал, что я разгоняюсь. И дальше мне очень помог момент а, принятия решения. То есть а я сидела однажды на школе, которая проводила приезжих и мой дистрибьютор э, и задал вопрос он я была сильвером, а он был голдом он спросил а, е а что что делать если э, твой спонсор тебя уже обогнал по статусу э, я обогнал по статусу своего спонсора что делать э, саша ему сказал обращайся к вышестоящему. меня это очень сильно зацепило потому что этот парень всего 19 летний пацан а э, я э, человек с опытом сетевом я реально сидела а мне все кипело как так 19 лет, это делает результат лучше меня. И я разозлилась, и вот за следующую неделю. Вот, ребят, к вам приезжают, я не знаю, за сколько к вам часто приезжают. Очень сильно я сработала на презентации Александра Кельмесицева. То есть он 4 дня отработал презентации, я выжила по максимуму. Из Сильвера на своей злости я выжила 20 стыд. То есть дохода 200 долларов я вышла на 1000 130. А, то есть в итоге за май я заработала уже полторы тысячи а, потом уже шла наработка, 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 наработка то есть пошел уже, а, нельзя расслабляться то есть и сегодня на статусе бриллианты я активно работаю то есть а, мы еще не зарабатываем этих денег, чтобы сесть и, а, скажем, радоваться результатам даже по Украине, вот Элисон Робертс, он встает, уже играет все-таки быть богатым. Примите один... Как что мне сказал Саша? Стань один раз богатых в конце концов. Второй момент. Разозлилась. Я реально разозлилась на саму себя, что я реально могу, и я... Ну, просто я не делаю. Вот просто я не делаю. А, третий момент, который мне помог, это мои активные действия, которые учили моих ребят. То есть реально я начала делать, и мои ребята включились. Не ждите, что ваши ребята начнут работать, а вы будете снимать сливки. Это не сказка, это... Да, ну, это достаточно даже тяжелая работа. Как сказал один мой партнер из прошлого проекта, у меня для вас, у меня для вас хорошая новость, а мы работаем с людьми. У меня, мы работаем с людьми, то есть работа с людьми она достаточно энергоемкая и, и бывает тяжелой но а, сегодня а, у меня есть результат, который меня очень радует то есть 10 тысяч долларов в месяц это, это хороший результат, я считаю и динамика роста идет поэтому а, слушайте своих а, ездите на мероприятия, которые, потому что они дают, вот сегодня даже я будучи бриллиантом, увидев огромное количество иностранцев, поняла, вот да, то есть это не бизнес студентов и малолеток, это бизнес серьезных людей, это бизнес, который объединяет людей разных национальностей. И если посмотреть на иностранцев, это люди от 40 лет, люди со статусом, люди с опытом. люди, которые пришли с улицы, неудачники, и начали это делать. Реально это бизнес сегодня сплочает очень сильных людей. Поэтому, если вы хотите быть в команде сильных людей, работайте над собой, и придет день, как говорят в секрете. мне это очень нравится, что на вас из Совершенно, потому что а, как бриллиант, нужно себя оттачивать, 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 Работайте на собой, все получится. Я вам все желаю успеха, все доброго.